Вот нового, новая часть, вроде бы последняя, наверное, часть, ребята, нашего мода. То есть мода нашей игры Call of Duty Modern Warfare 2. Мы ее пройдем. Ребята, все. Говорю для записи. Так. Историю пишет победитель. В истории много лжи. Если мы проиграем, да, его правда станет истиной, а нашу забудут. Шепард станет героем. Ведь чтобы большая, изменить запись, мир, нужна красивая ложь и море крови. Он собирается совершить самый большой обман в истории человечества. Его правда станет истиной, если он выживет, а мы умрем. Так, ребята. Будет финал, ребята. Пасеки. Даем. Опа, не надо. Опасайся открытых пространств. Вон, пацаны. По земле, блядь, и поэтому, ребята. Вот это мы катаемся, блядь. Вот он хуй, ребята. Вот это мы дали. Так, ребята, мы уже тут, блядь. Нам нужно теперь убить Шепарда, ребята. Так. Вот это да. Этот хуй, сука. Где он, пацаны, этот Шепард? Это не он.
Что за братан? Вот она. Шепард, сука. Вон он, пацаны, вон он, сука. Блин, ты чё, сука? Охуешь? И все, что ли? 5 лет назад я за какие-то секунды потерял 30 тысяч человек. А этот дерьмовый мир просто наблюдал. Ты сука. Завтра. Завтра будет много добровольцев. Много патриотов. Я знаю, ты понимаешь. Давай уже проходи в себя, чувачок. Есть, прям глаз, пацаны. Ха-ха-ха, мудак ебаный. Пацаны, мы ему прям в глаз попали. И все ребята погибли, наверное. Все это прекрасное закончилось. Война, ребята. Шепард истек кровью. Ему прямо, сука, в глаз попал. Мудак ебучий, пацаны. Все, наверное, конец игры, ребята. Мы сделали это. О, живой. Живой. Кэп живой, пацаны. Ура, Кэп живой. Бедняга получил трендюлей. О, тебе личик это помяли, Кэп. Соу, соу. О, вертушка пролетела. Сейчас нас поджарят. Все, все. Давай. Я думал, ты знаешь, на что идешь. Ага. Но все-таки это оно, знаешь, а ведь нас будут искать. Давай, надо помочь снова. Давайте, пацаны. Да, есть это местечко. Давайте. Все, ребята. Это финиш, ребята, игры. Ну, еще есть. Думаю, продолжение будет. Все, ребята. Всем приятных просмотров. С вами был только 1979, ребята. Мы прошли эту игру. Всем пока. До следующей встречи, ребята. Увидимся. В новых шутерах. В новых играх. Всем, ребята, пока.